Красотища-то какая, лепота. Лепота. Знаю, что вам такие больше нравятся. Хай-тек, модерн, 2-метровые, 3-метровые. Но если у вас дачка, домик загородный, вагонкой отделан, или имитация бруса, или бревно натуральное, будет у вас такой камин шикарно смотреться. Именно что прям дачный вариант. Любой делаем размер, любой цвет. Средний дуб, темный дуб, угловое исполнение, светлый дуб, гигантский размер 1,50 м. Еще есть, в общем, на сайте набирайте у нас Stone Lux, по-русски 2 слова. Сотни вариантов вы видите. Звоните, пишите, подскажу, сделаем как надо вам.